Всем привет! Вы на канале Жить-Шить в Братиславе. Вот у меня сейчас была вот проблема. Как я ее решила и что была за проблема? То есть я открыла машинку. До этого девчонки строчили бархат. Ну и мы, наверное, ее не чистили где-то месяц. Смотрю здесь, когда открываете вот эту дверцу, такой как бы клочок такого пушка. Ну хорошо, я достала, все почистила, вот это все отвинтила в обязательном порядке. Достала вот эту вот рейку продвигающую. На ней тоже там было много махры такой вот, как бы спушка такого. Все почистила. Все круглые вращающиеся части все смазала. И тут, и тут, и тут, и тут. И ноль. Скрутила все обратно. Еще хуже стало. Такая думаю, да что ж такое? И не могу понять, что происходит. Потом залезла наверх, сняла крышку. Она на самом деле очень легко снимается. В первую очередь нужно вот здесь убрать болтик. Ну, я сейчас вам засниму, когда я буду обратно стоять. Потом здесь два болтика, только потом вот эту заднюю часть нужно снимать. В общем, слушала этот звук, что только не делала. Ну, естественно, здесь, где все, что вращается, аккуратненько все смазала вверху нашей машинки. И потом думаю, да что ж такое, что ж происходит? Потом я взяла, попробовала вот это. А вот это вот убирает нашу продвигатель ткани. Видели, она сейчас вниз, вот эта штука опустилась. Вот эта рейка продвижения ткани. И она, ну вот сейчас я даже вам послушаете звук. И она стала петь. И нигде, ни сверху никакого звука не было, ни внизу никакого звука не было. Я такая, ага, значит, что я сделала? Я когда вот эту рейку снимала, это я уже меняла ее. Это второй раз за жизнь машинки я меняла вот эту рейку. Она стачивается вот здесь. То есть вот девочки сейчас покупали машинку, там такие ярко выраженные зубья. А вот я по заказу вот эти детали заказывала, они какие-то, ну, немножко другие. Ну, тоже на пару лет хватит этих зубьев, а дальше они начнут стираться. И, в общем, я опять откручиваю и устанавливаю баланс таким образом, чтобы, когда вы ставите вот эту вот верхнюю часть, чтобы она у вас идеально стояла. Бывает так, она у меня, знаете, как была? Вот так. Видите, вот тут, притык. И, видимо, она как задевалась, хотя я ее просматривала, я уже знала этот момент. Я просматривала, нет, ничего подобного. Все нормально было. Но когда начинала строчить, она мне делала меньше стежок. И потом я брала и вот так вот ее вставляла. Смотрите внимательно, там вы можете подвигать, а вот эти шурупы вы уже не сможете никак подвигать. Здесь как она уже изначально стоит, так и будет. Вы уже тут не сможете как-то подвигать. Тогда раскручиваете, вот так, как я сейчас делала, и вот эту вот часть формируете. Вот эти гнезда большие на самом деле специально для этого и сделаны, чтобы можно было была возможность вот эту вот рейку туда-сюда подвигать, то есть вправо, влево чуть-чуть, то есть найти нужное положение. Если этого положения не найти, то вот и начинаются какие-то казусы непонятные. Значит, что я сейчас? Я хорошо затянула вот эти два болта, ставлю обратно вот эту вот панельку, закручиваю ее. Закрутила. И теперь проверяем. Видите, как пазы становятся? И можно нажать педаль и послушать. Вот этот звук был не очень мне нравился, но она идет чисто. Ага, видите, там микрощель, меньше там миллиметра, но есть вот с этой стороны вот этой рейки. Видите, вот. Ну, шепчет хорошо. Значит, что дальше делаем? Вставляем вот эту часть, только когда иголка в верхнем положении. Тут один вариант у вас только есть, как это вставить. Одной рукой, конечно, сложновато это делать. Вот я ее вставила, потом берем вот это вот колечко и вставляем вот сюда.
Здесь тоже вариантов нет. Оно у нас должно с первого же раза встать. Все делаю одной рукой. Все, оно все встало. Теперь проверяем. Ну вот легкий звук какой-то есть, и он мне не очень нравится. Вот сейчас я дальше буду смотреть. И вот я все сняла. Видите, как оно двигается? Оно туда, сюда двигается. Видите? Еще и ходит. То есть от того, как мы вот тут вот это вот поставим, будет вообще зависеть очень многое при сшивании, при строчке. Сейчас буду находить золотую середину, а только потом их зажимать, шурупчики. И здесь очень важный момент, смотрите, когда там не зафиксирована нижняя рейка, можно вот так вот подвигать, видите? Но смотрите, чтобы здесь идеально ровно входил в данной машинке у меня, здесь ровно входят вот эти шурупчики, видите, я их туда могу сдвинуть, вот эту рейку, а могу и сюда еще, влево-вправо, видите? Вот это тут нужно найти золотую серединку. Но у меня, например, вторая машинка. Вот тут какие-то нестандартные гнезда для шурупов. Они неровно входят. И там тоже нужно под это подстраиваться. То есть я стараюсь вот эту рейку в крайнем случае продвижения ткани, рейку, в крайнем случае откручивать и передвигать. Но бывает ее нужно... Ну, хотя бы раз в полгода доставать и чистить, потому что там набивается очень много ткани, ворсы, ну, пыли, всего остального. Из-за этого может очень плохо машинка работать. Для большей четкости я взяла вот здесь карандашом, сейчас провела линию, как должна стоять вот эта рейка. Видите? И теперь буду зажимать отверткой. Итак, теперь далее одеваем вот эту вот крышку сверху. Смотрим, как она должна встать. Вот здесь вот легкий пазик, в который нам нужно попасть. А вот здесь, у меня, например, здесь болт длиннее, а здесь короче. Это модель Жаном. Тут сейчас не видно, но Жаном 423S. То есть, если вы вдруг тут открутили их, убрали, обратите внимание, что они по-другому там не встанут. То есть, если вы раскручиваете, то вы обязаны, вот видите, сейчас я там раз, оп, все, оно защелкнулось. Четко записывайте себе, там видео себе снимайте, но чтобы так же само вы закрутили, как было. Так, сейчас там я закручу. И теперь вот этот вот болтик. Вот здесь вот он. Вот он. Вот сюда. Вот у меня тут все рядышком лежит. Сейчас я туда закручиваю. И далее вставляем вот эту часть. Она легко вставляется. И так же само вот здесь еще одним болтиком закручиваем. А потом закрываем вот этой вот пимпочкой. Вот так. Теперь закрываем вот эту вот часть. Берем и вот так задвигаем. Но его нужно приподнять и защелкнуть. Ой, в этот раз у меня вообще все очень быстро. Вот там есть такие пазики, которых нужно попасть. Их лучше снизу сначала попадать. Мне одной рукой крайне неудобно. В общем, если вот так делать, то вот тут можно прижать и ту. И ее сейчас поставить, эту машинку, на ребро. Вот так. Оп, оп, оп. Это нужно сделать очень аккуратно. Вот эти части, их надо сначала здесь защелкнуть. А здесь они уже сами по себе уже защелкнутся. И верхнюю часть тоже сейчас защелкнем. Вот я уже защелкнула. Теперь сюда вставляем болтик и закручиваем, а потом беленькую вот такую вот пимпочку. И все, мы ее обратно собрали. Вот я опять собрала, стала шить, а он что-то опять как стучит. И я так сюда заглянула, смотрю, тут какая-то штучка была. А вон она, смотрите, я тут раз ее так задела. Это, знаете, как в механизме какая-то часть бывает. То есть она, вон она, видите?
вот это вот инородное тело, так сказать. Оно, когда бывает недочищено, оно бывает попадает в детальки, начинается и стук, и грохот, и что угодно. Казалось бы, да что там так, из-за такой штучки может быть? И вот вы только послушайте. Вы представляете? Только лишь из-за этого маленького инородного тела вот это есть. Потому что я всегда, когда чищу машинку или что-то с ней происходит, всегда есть причина. Вы должны ее найти. Не сдавайтесь, сами все делайте. Ну, если вы хотите экономить. Потому что для мастера, который ремонтирует эти машинки, для него вообще это не составляет труда, но с вас возьмут хорошенькую сумму. То есть найдите причину. Вот. Так что пишите о ваших проблемах с машинками, давайте их обсуждать. Буду записывать новое видео, давайте, делиться всякими впечатлениями. Может, у вас еще какой-то лайфхак есть, такой интереснейший. Так что вы были на канале Жить-Шить в Братиславе со Светланой Матус. Да, и с Глебушкой. Всем пока-пока!